Всем привет, с вами Дэн, и если я не ошибаюсь, у нас впервые на канале итальянский микробренд D1 Milano, который был основан в 2013 году Дарио Спаллоне, и они продаются уже практически по всему миру. Много дизайнов в стиле 70-х, больше заточен такой под молодежный стиль. Ну что ж, давайте открывать, давайте смотреть. Здесь у нас координаты на коробочке, а в коробочке часы и вот такой вот небольшой пакетик с мануалом на английском языке. Ну, собственно, разберетесь. Здесь ничего такого сложного нет. Сейчас поймете почему. Итак, у нас модель D1 Milano из линейки Square, квадратные, и вот такой вот референс у этой модели. Часы для обзора предоставлены крупнейшей в России розничной сетью магазинов наручных часов All Time, за что им спасибо. Ну и ссылку я оставлю в описании. Здесь есть несколько версий по цветам на этой линейке. Мне больше всего заинтересовал цвет серебристый, сильвер, потому что здесь получается такой вот, знаете, как будто бы циферблат и корпус это одно и то же. Ну, как бы, если бы, знаете, не было бы, например, стекла, а внутри сразу бы корпус превращался в циферблат. Вот такое какое-то ощущение, потому что, посмотрите, как интересно сделано. Очень такие, во-первых, они очень тонкие, эти часы, и здесь невысокий циферблат. И кажется, что он сделан как блюдце, когда края уже подходят практически ко всему стеклу, да, и здесь стекло тоже плоское, минимально там на десятой доли миллиметра возвышается над корпусом, и все. По большому счету дальше уже у нас немножко загибается, он такой скошенный внутренний ранг, поэтому вот создается такой эффект, как будто у нас вот все прям, стрелки торчат, можно до них как будто бы пальцем притронуться. Но при этом, благодаря тому, что здесь метки накладные, нет, опять же, ощущения того, что плоский циферблат. Нет, он объемный, просто он весьма тонкий. Ну, интересная реализация получилась. Значит, что по этим часам, по характеристикам? Это итальянский бренд, внутри стоит кварц японский Citizen Miyota 1L22. Ну, как видите, здесь самое все простое, нет ни даты, ни секундной стрелки, поэтому максимально лаконично. Но и за счет этого, как я люблю, когда нет даты, ничего не отвлекает, и у нас получается максимально цельный такой дизайн. Понятно, не каждому подойдет, особенно тем, кто хочет видеть, как тикает секундная стрелка. Но знаете, здесь есть важный плюс. Когда кварцевые часы, то секунда, как правило, там, в подавляющем числе случаев, она тикает. И сразу понятно, что это кварц. А здесь у нас, может быть, это механика тонкая, да кто его знает. Ну, интересно, да. Значит, стальной корпус, стальной браслет, 50 метров водозащита, и сапфировое стекло с внутренним антибликом и циферблат, как видите, довольно-таки интересный, гильюше. Есть такое вот подобие солнечных лучей, но нужно понимать, что он серебристый и, по крайней мере, мне так кажется, что он, возможно, сделан из алюминия, может, из стали. Но выглядит он прям точно как стальной. И знаете, вот синий цвет по стрелкам, синий цвет по меткам, очень интересное сочетание цветов. И, опять же, читаемость просто максимально крутая здесь. И немаловажно, конечно, то, что у нас популярная уже последние несколько лет стилистика с интегрированным браслетом, но эти часы не похожи ни на какие другие, как вы понимаете, ни на Patek Nautilus, ни на Audemars Piguet Royal Oak, ни на что-либо другое. И это здорово, это здорово. То есть они нашли здесь некие возможности, ну все-таки это итальянцы, они любят и умеют в дизайн, и поэтому здесь можно придумать дизайн, который не повторяет что-то, что уже имеется на рынке. Это здорово, это прям за это супер плюс и лайк. И смотрите, как интересно сделан корпус. Вот верхняя часть, она опять же так вот как бы скашивается, здесь пескоструйная обработка, и потом идет внутренняя часть, которая уже переходит в ушки. И выглядит это, по крайней мере, ну, я думаю, что это такой именно эффект по обработке достигается, что это как будто бы две разные части. Получается, у нас первая часть нижняя, как бы ушки идут, потом вот эта часть, где верхняя часть по корпусу, и уже дальше идет стекло. Незаметно притаилась наклейка на стекло, я даже ее не видел, вот увидел только сейчас, когда начал пальцем проводить, вот без стекла, они выглядят чуть более прозрачным, потому что стекло все-таки оно темноватенькое. Прикольно. Но тем не менее, да, и видите, первое звено, оно как бы является уже частью браслета, поэтому здесь все аккуратно, частью корпуса точнее, да, и аккуратно сразу ушки здесь, их практически вообще нет, они переходят в второе уже звено браслета, ну и за счет этого сразу полукругом
И часы должны идеально садиться на небольшое и на среднее запястье. Сейчас все посмотрим. Браслет очень даже приятный, хорошая геометрия. С нижней стороны ничего не режет, не топорщится ни снизу, ни сверху. Он матовый, да, то есть сатинирование идет по всей практически плоскости, за исключением вот этого ребра. Ребро здесь тоже похоже вот на такой же пескоструй, как и по боковой части корпуса. По граням, да, по граням. Круто. Ну и здесь тоже, да, здесь нет никакой зеркальной полировки, поэтому максимально такие сдержанные часы получаются. И они реально очень-очень тонкие. Мы сейчас посмотрим, конечно, еще по размерам. Видите, да, застежка бабочка. И здесь есть такая особенность, что нет каких-то кнопок, фиксаторов, да, нужно защелкивать, и когда вы их снимаете с запястья, нужно вот пальцем подлезть под нижнюю часть. Это будет максимально в этом плане удобно их снимать, да. Обязательно примеряйте эту модель, потому что не самое стандартное крепление, возможно, не всем понравится именно такой способ расстегивания браслета. Значит, по размерам, давайте смотреть, 37, ну то, что нужно. От ушка до ушка, вот в этой части, да, в этой части 47 практически, потому что, как мы видим, первая часть браслета является частью корпуса. Ну, оно максимально плотно там расположено. Вот здесь это будет лучше понятно, да? И она фиксирована, поэтому вот это у нас получается максимальная длина, это как раз важно для того, чтобы измерять на запястье. Визуально, если мы смотрим, кажется, что вот здесь размер, да, 45, но по факту нужно смотреть на 47. Высота, вкусняшка, да? Ха-ха-ха, 6,7, вот это я понимаю, вот это здорово. Ну и по браслету в широкой части здесь, в общем, где-то 22, и в узкой части 16, даже чуть меньше. Интересный, опять же, момент, здесь заводная головка тоже покрашена в синий цвет, сочетается как раз у нас с метками и стрелками. Ну и вот мое запястье 18,5 в обхвате. 18,5 в обхвате и, ну да, часы сидят идеально. Это, конечно, можно использовать как угодно, и как спорт-версию, и как костюмник, потому что они выглядят достаточно строго, с одной стороны, с другой стороны, очень современно и достаточно спортивно. Ну, такой умеренный, я бы сказал, спорт. Ну, интегрированный браслет, он всегда немножко спорта добавляет. Но такого спорта, вы понимаете, да, это не в тренажерный зал пойти. Это нужно отдавать себе отчет. Браслет удобный, сидят они прекрасно, и на среднем запястье, и на небольшом будет все здорово. То есть размер у них то, что нужно именно в наше время, когда любят небольшие часы. Теперь, что касается веса на полном браслете. Ну, так, стоп. 111 грамм. Немного. Да, еще хотел показать, сколько про запас на этом браслете, потому что очень важно. Маленькие звенья есть, они практически все небольшие, так что подстроить можно будет под любое практически запястье. А запястье здесь какое? Мое 18,5, ну еще 4 сантиметра как минимум, да, то есть с запасом здесь имеется. Так что, ну, на 23, наверное, даже эта модель и сядет. Ну что ж, давайте более детально рассмотрим этот циферблат в макро, потом уже будем подводить итоги. Кстати, что касается цены, то на момент записи ролика 31 тысяча рублей. Ну вот, я вам говорил, да, цифер явно выглядит очень симпатично, необычно, и он действительно стальной. Ну, по крайней мере, мне кажется, что это должна быть сталь. И вот это перевернутое блюдце вот сейчас хорошо и наглядно видно. За счет этого получается такой вот монолитный эффект. А на задней крышке, кстати говоря, есть индивидуальный серийный номер. Вот этим они даже заморочились. И сборка в Китае, никто ничего не скрывает. Молодцы. Что хочу сказать по итогам? Ну, конечно, Италия это в первую очередь дизайн. Но знаете, мне здесь понравилось, что и качество исполнения на высоте. И это касается отделки корпуса, это касается циферблата. Здесь в этом плане все здорово. И в носке эти часы должны быть весьма и весьма практичны. Ну и мне нравится то, что ребята нашли вот эту нишу и сделали дизайн с интегрированным браслетом, который не повторяет что-либо. За это просто супер плюсик к этим часам. Пишите, как вам эта модель, как этот бренд, может быть, что-нибудь еще показать. На этом у меня все. Всем пока, с вами был Дэн, увидимся.